Всем привет, друзья! Вы зашли на канал «Замуж в Индию». Сейчас я отвечу на вопрос, который 100% интересует многих из вас. Как же наше дело, как же наш бизнес процветает или нет после пуджи, после специальной пуджи, которую мы недавно провели по случаю открытия номеров на втором этаже. Итак, ту-ду-ду-ду. Hi. It's a very awesome place. I really like the place. I've been coming here for like past 1.5 years. So these new rooms are pretty awesome. I like the view from the front. Yeah. So basically one of the best rooms in Mathiran, I should say. Nature of this person, he's very nice person. Thank you. Спасибо, спасибо большое. Праваш Бай вместе со своей семьей остановился в наших новых номерах. У них большая семья, большая компания, и они забронировали сразу 3 номера. Ну и он сейчас рассказал, что в принципе он в восторге, все ему нравится, но у нас одна проблема, которую мы до сих пор не решили, до сих пор номера без телевизоров. But no TV. No TV. How you live without TV? Где он? Куда он делся? No problem. They have Wi-Fi. We give Wi-Fi. Ну все, сейчас телевизор не всех так прям интересует, потому что у нас есть Wi-Fi, и они смотрят все, что им необходимо, новости по телефону. А остальное время наслаждаются отдыхом, наслаждаются нашим Матираном. Вот видите, девочка тоже из этой компании, из этой семьи. Сейчас уже несколько дней вот этот вот номер у нас не работает. Он сейчас как склад, там находятся телевизоры, 3 телевизора, а 4-й так до сих пор и не привезли. Ну и кондиционеры тоже. Ну хочется, да, сразу, ну не то, что хочется, так надо, да, если уже ты будешь вызывать этого человека, то надо, чтобы он сразу все установил, а не по частям, иначе он не придет. Тут очень сложно, да, достучаться до мастеров. Окей, let's go. Погнали! У нас сейчас миссия, очень важная миссия. Сегодня у нас воскресенье. По традиции по воскресеньям у нас культурная программа, но пора мне сказать, что культурная программа у нас будет не скоро, только какие-то дела, какие-то вопросы мы будем решать в этот день. Сейчас Парам сказал, в течение примерно 3 месяцев мы не будем тратить деньги на развлечения. Культурная программа – это развлечение, так что максимум, говорит, в храм мы поедем на следующей неделе. Для него это очень важно. А сегодня мы едем в город за покупками. Нам нужно купить все необходимое, подготовиться к сезону дождей, к муссонам. Оказывается, то, что сейчас у нас погода, вот эти вот дожди, это еще как предвестники муссонов. А сезон дождей именно начинается действительно где-то в середине июня, то есть это еще пока цветочки. И часто в это время не бывает дождей. Вот я уже сколько лет живу в Индии, часто бывало так, что именно с середины июня начинались дожди. Но вот нам так повезло, что уже сейчас дожди, и нужно готовиться основательно, приобрести все необходимое: зонты, специальную обувь и кое-что для дома. Значит, ну и кроме того, еще я хочу сегодня купить постельное белье для наших новых кроватей по размеру, чтобы оно подходило. Напомню, у нас, кто не смотрел предыдущую серию, у нас теперь все спят раздельно, у всех своя собственная кровать, и она односпальная, поэтому, соответственно, нужно постельное тоже подобрать под этот размер. Постельное и пледы. Артур, расскажи нашим зрителям, как тебе спится одному? Хорошо. Ну смотри, а то не поверят, смотри в глаза. Действительно, не, он очень хорошо спит, нормально. Почему у тебя руки как в ручке? Да он еще сегодня на занятиях был. Это так надо, да? Ты специально не отмыл? Это ты на занятиях этим занимался, да? Татуировки себе рисовал. Ну, молодец, плодотворно поработал 2 часа. Напоминаю, что сегодня воскресенье, и многие туристы возвращаются домой. Это нам повезло. У нас сегодня тоже клиенты есть во всех номерах, ну, кроме одного, который сейчас является складом. Вот. И хочу вам показать, какая огромная очередь на рикше. Не хотят пешком идти. Я, кстати, Параму предложила, чтобы мы пешочком прошлись. Я бы видео поснимала, показала вам природу, которая после дождей поменялась.
здесь, но Парам хочет проехаться. Значит, но мы не будем ждать всех этих людей, да, по идее мы должны были бы встать в конец очереди, у нас льготы, но у нас, в смысле, у всех местных жителей. Мы уедем на рикше совсем скоро. У нас, как можно сказать, отдельная очередь, где мы самые первые. Вот скоро подъедет рикша, и мы в нее сядем и поедем. Но людей очень много. Вы видите, в сезон дождей у нас туристы приезжают. Людям нравится помокнуть под дождями, полюбоваться природой, зеленью. Вот, кстати, обращаю ваше внимание, по-прежнему у нас по Матарану ездят хенд-рикши, ручные рикши. И некоторые туристы предпочитают именно такой вот транспорт. Проехаться на карете. И вот опять мужчина. Сразу из отеля. Если, допустим, на электрорикше можно сесть только здесь, но у нас Матаран большой, и многие отели расположены в глубине леса, и туда может подъехать прямо к воротам вот такая вот хенд-рикша. И человеку не придется вообще идти, всю дорогу его будут вести другие люди, водители этих хенд-рикш. А кто-то пешком. Вот еще, видите, мужчина едет на рикше. А позади него идет другой мужчина-носильщик, который несет его багаж на своей голове, на своих плечах. Тяжелый труд, но он неплохо оплачивается. И, конечно, да, с одной стороны это негуманно, но с другой стороны у людей есть возможность заработать деньги. Примерно 300-500 рупий стоит отнести багаж до парковки. И есть и вот еще другой вариант. Я пока жду рикшу, вам столько историй рассказываю. Еще вот вариант. Можно прокатиться на лошадях. Владельцы этого бизнеса очень сильно пострадали после того, как у нас появились электрорикши. А вот еще, вот посмотрите, как классно. Еще вариант. Наверное, это последний. Вот, и как раз наша рикша подъехала. Поезд Toy Train называется этот поезд, который едет по узкоколейной железной дороге. Ну, усаживаемся. 35 рупий с человека стоит на электрорикше. Но этот бизнес сейчас в приоритете. Этот вариант самый... Ой, извините, забыл достать еще. То есть не успел достать свой чемодан, свою сумку. Все, давайте, погружайтесь. Артур сейчас папе говорит, когда мы усаживались: давай, садись рядом с этой женщиной. Папа: нет, кто так делает, никто так не делает. Но Артур хотел просто, чтобы я с краю села, и он у меня на коленках. А Парам говорит: нет, но у нас здесь в Индии вот положено, если женщина, то лучше, чтобы рядом с женщиной сидела другая женщина, если есть вариант. Да, Indians like да, it is Indian. Rules, такие вот правила. Так что, Артур, сиди папа на коленках, и я хоть отдохну. Вот лесные феи, лесные нимфы, что у нас здесь продают. Ягоды, манго, зеленые манго, которые посыпаются специями солеными, острыми. Гуава тоже очень вкусный фрукт. Тоже сейчас у них бизнес процветает. Огурчики тоже у нас покупают туристы. Просто берется, нарезается огурец и посыпается специи. Освежающий, охлаждающий овощ. Все, приятного вам аппетита. Парам ждет, пока я сниму. Каман, идемте. Задерживаю компанию. Мы выехали сегодня очень поздно, после обеда. Нужно постараться успеть до темноты, до того, как пойдет дождь. Все сделать, все свои дела решить. Сейчас мне еще Парам рассказал по дороге, что некоторые туристы, вы часто спрашиваете: что вообще здесь делать у вас в Матаране?
Ну, у каждого свои цели. Ну, вот одна из... Not say sorry, that's why he's shouting. You Ah. must say sorry for that. Окей. Sorry, bolo, sorry. Какая-то драма, family драма. Мальчик не попросил прощения, из-за этого они на него. Very sad. Значит, что я по поводу развлечений, что вот некоторые люди приезжают к нам сюда в лес для того, чтобы отлавливать змей, хотя это уголовно наказуемо. Охранники природы за это могут строго наказать. Вот. Но, тем не менее, некоторые люди рискуют, приезжают сюда, отлавливают, потом их продают, наверное. Даже вот есть некоторые блогеры, которые снимают этот процесс и, в общем, зарабатывают таким образом деньги. У нас в наших джунглях полно змей. Огромное разнообразие. Вот видите, мужчина только приехал сегодня в воскресенье отдохнуть. Его семья идет пешком, а он пожилой, возможно, ему сложно ходить. Селся на рикшу. Очень интересно, что в Индии принято путешествовать своими огромными семьями вместе с пожилыми людьми. Очень часто я вижу даже бабушек в инвалидных креслах, которые даже уже не могут передвигаться. Ну, реально там возраст 80-90 лет, а то и больше. Но, тем не менее, дети, внуки берут их с собой. Дети, опять я отстала. Пора, машет мне рукой, давай быстрее, не отставай. Ну, хорошо, что хоть не сердится, у него сегодня хорошее настроение, потому что, более или менее, бизнес идет. Кстати, я вам так и не рассказала, именно в тот день, когда у нас проходила пуджа, именно во время пуджи, буквально, да, когда она уже там заканчивалась, пришли нам, как агент привел туристов, которых мы заселили в один из номеров наверху. Тогда еще даже не были застелены кровати. Это все организовали по ходу. И то есть, пуджа реально помогла, что ли. И потом на следующий день 3 номера наверху было. Потом это было пуджа в четверг. Значит, в пятницу было 3 номера. В четверг 1 номер. И в воскресенье 4. В субботу 4 номера. Сегодня 3 номера. Вот так вот. Это я рассказываю вам про новые номера на 2-м этаже. Но пока цены низкие, потому что нет телевизоров, нет кондиционеров. Парам не может ломить цены. Подожди, посмотрите, как он за мной следит. Я села в платье сегодня. Естественно, да, когда я так вот расселась на байке, у меня коленка оголилась. И Парам поправляет платье от посторонних глаз. А? Chalo. No, I say this car, man. Все, он уже отвлекся на дорогу. Я думала, он что-то скажет по этому поводу. Говорит, и здесь тоже. Говорит, почему ты не хочешь что-то? Он иногда мне говорит, ты что, специально? Так, ну что, мои дорогие зрители, мы сейчас спускаемся вниз, и давайте вместе с вами посмотрим, как изменилась природа за последние 2 недели, после того, как прошло несколько серьезных ливней. Хочу отметить, что действительно появилась кое-где зеленая травка на фоне пожелтевшей листвы. После длительного жаркого сезона пробивается новая, свежая, яркая зелень. Вы видите, да? Вы видите это вместе со мной. Очень красиво. Как раз вот это и привлекает большинство туристов на горные станции. Не только Матаран, но и на другие станции в нашем штате Махараштра. У нас прибрежная зона, и у нас дожди идут, я так понимаю, что примерно 6 месяцев в году. И довольно-таки интенсивно. Вот посмотрите, как здесь красиво. Какая рощица зеленая. Еще недавно здесь было все желтым. Значит, буйная растительность, это, конечно, очень хорошо, но в сезон дождей мы сталкиваемся с огромными серьезными проблемами. Это сырость, это плесень. И вот
на протяжении нескольких последних дней перед поездкой сегодняшней я штудировала информацию на местных сайтах. На сайтах Махараштры, точнее даже вот на мумбайских. Как люди спасаются в сезон дождей, в сезон муссонов. Что они покупают, как они сушат белье. Я решила именно на местных, потому что где-то, может быть, в других странах, где тоже льют дожди, у них там свои приспособления есть на этот счет, свои лайфхаки. Ну и кроме того, проблема у нас действительно серьезная. Мне кажется, что нигде столько много дождей не льет, как у нас. Вот. Ну и что я хочу вам сказать, советы. Практичные советы оказались очень смешными. Я и на серьезных каких-то сайтах читала информацию, где журналисты описывают эту проблему. И там, кстати, по поводу плесени, ну так вот как, допустим, да, вот вы в комментариях пишете, что это настолько опасно, что можно умереть, даже вот если ты вдыхаешь эти споры. Здесь как-то насчет этого больше с эстетической проблемой связывают, что, мол, это некрасиво, это неприятный запах. А так, в принципе, что, мол, ну, есть вероятность, что вы получите такое заболевание, как астма. Ну, такая, как бы, маленькая вероятность, вот как-то так. Хорошо, значит, по поводу сушки белья. Значит, пишут, что развешивайте свое постиранное белье на спинке стула под потолочным вентилятором. А еще лучше, если вы повесите веревку у себя в комнате чуть ниже этого вентилятора, тогда это еще быстрее высохнет. Выворачивайте джинсы наизнанку, так они быстрее высохнут. Ну, в общем, короче, такие вот советы, которые я, в принципе, и без них знала. Одна девушка написала, что, мол, можно печку включить, печку, которую, как мы недавно купили. Говорит, включайте печку, открывайте и возле нее сушите, очень быстро сохнет. Говорит, только не повторяйте мою ошибку. Я однажды положила вовнутрь печки свою там какую-то кофточку и потом достала угольки. Говорит, не повторяйте мою ошибку. В общем, я там насмеялась. Вот, ну, единственное, что, да, вот реально там посоветовали, можно купить поглотители влаги, сорбенты, которые можно положить у себя в шкафу, на полочках. И тогда, да, устранится запах неприятный, ну и, соответственно, да, не будет плесневеть одежда. Слепой дождик пошел. Итак, в первую очередь мы подошли к отделу, где продается обувь. Очень много представлено моделей и есть огромный выбор для дождей, для сезона дождей. Значит, у Артура в школе такие вот правила. Они ходят в форме специальной, рубашка, брюки и плюс ботинки черные, обязательно черные, и носки. Но в сезон дождей разрешают носить сандалии, обязательно черные. Ну что, Парам? Хичус? Вот, Артур довольно-таки быстро определился. No, Arthur, number start. Я, кстати, очень рада, потому что в ботинках ходить жарко, в носках. Сейчас хоть будет возможность у него, чтобы ноги дышали. Так, дальше что у нас по плану? Ну, давай возьмем нутеллу, раз уже здесь. Хотя у меня по плану сейчас было постельное, но Артур куда-то повел в ту сторону, где продается нутелла. Значит, Параму посоветовал Ракеш Бай. Вот такое вот средство для того, чтобы стирать в нем белье постельное. Сейчас спросили у продавца, говорю, есть ли у вас какой-то сорбент, ну, то, о чем я говорила, чтобы в шкаф положить, и он впитывал бы влагу. И продавец посоветовал нафталиновые шарики. Вот мы когда-то уже покупали, они жутко воняют, хуже, чем плесень. Я не хочу. Добавляю.
Ну, конечно, ты не видишь. Парам даже ни разу в жизни не включал машинку стиральную. Не то, что наша, а вообще в жизни никогда не включал. Вообще снимать не разрешают. Я так втихаря хочу вам рассказать. Значит, я сейчас к девушке обратилась, к продавцу. Говорю, если у вас дрожжи, показала картинку, сказала, как на английском. Она что это? Ну, то есть она вообще не понимает, что это такое. Хотя вот, допустим, паф, булочки, они готовятся на дрожжах. Водопав, ну это очень популярное вообще в этом штате блюдо, на завтрак многие едят. Значит, друзья, она даже не знает, что это такое, говорит, нет, у нас такого не продается, у нас только сода. А я хотела уже Артура пирогами накормить, как у нас есть печка. Сейчас сама поищу, наверное, в том отделе, где сода продается, бейкер сода, там, наверное, возможно, и будут дрожжи. Эти продавцы не всегда знают, что у нас есть. А сейчас вот я нахожусь рядом со стойкой, где продаются специи. Огромный выбор. Тихонечко, здесь просто нет продавцов, поэтому я снимаю и рассказываю вам. А то иначе мне сделают замечание. Нельзя снимать даже на телефон. Парам сейчас впервые увидит дрожжи. Значит, друзья, уже вот здесь, возле этого отдела девушка стояла. Мы спросили, она говорит, не знаю, и указала нам на разрыхлитель, на соду, на разрыхлитель. А я сама нагнулась и нашла вот сухие дрожжи, пожалуйста, все есть. Но продавцы, ну, ван, я не знаю, ван, я не уверена, что я буду каждый день перед парам. Ты что, прикалываешься? Убери. Хотя я Артуру бисквитный торт часто пеку. Да, сына? Можно сказать, через день, несмотря на усталость, готовлю ему тортики. Вот, ну теперь буду и пироги печь. Ну попробую для начала, а потом посмотрим. Потом, может быть, как парам показал, столько буду брать за раз. Пришли в этот отдел, будем сейчас выбирать постельное белье. Артур, ты тоже принимай в этом участие. Постельное белье и плед. Парам уже что-то смотрит, но это явно не для нас, это огромный размер, может он для отеля смотрит. This is not for us. No, this is good, but this is not our best. А, ну да. Ладно, я пока отключаюсь, ну, да, ну, отойди, пожалуйста. Может быть, нам туда, с этой стороны, посмотреть на маленькие кровати. Здесь отдельно простынь продается. Хорошего качества, катон. Вот также здесь продаются шторы. Ну, скорее всего, шторы мы купим уже в другом месте, в Улас-Нагар. Помните, мы уже присматривали. Отличный магазин, там шикарные шторы продаются. Уже после того, как полностью ремонт закончится, когда покрасим стены, тогда уже будут шторы. Сейчас пока нужно потерпеть. Я бы и гардины хотела, хотя здесь вот как-то гардины не особо популярны. Возможно, даже будет сложно их найти. Слушайте, я уже, наверное, минут 25 стою, не могу выбрать пледы. Парам говорит, что ты мужа быстрее себе выбрала, чем эти пледы. Но вот на этом мы остановились. Один, это для Артура. Ему понравился такой вот вариант, ну и мне тоже, в принципе. А вот для себя не могу. Парам, help me, помоги мне, пожалуйста, с выбором. Я хочу, чтобы сочеталось. У нас же кровати в одной комнате, в одной спальне. И должно как-то сочетаться. It must be match. Maybe same, must be. Нет, но это как-то пестро будет. Тут практически однотонный плед. No, this not match. Но Парам не понимает вообще, ну ему непонятно, что нужно так много времени тратить на выбор. Нет, нет. А я хочу, чтобы все по цветам сочеталось, чтобы может быть вот этот красный. Ну нет, ну не знаю, это какой-то бабушкин вариант. Ну с одной стороны вроде бы как и благородно выглядит. Я не могу. И Парам уже, посмотрите, как он сердится. Нет, светлая, но this is very light color. It must be also dark. Хочу, чтобы это было тоже темным и не наляпистым. Но это too big. Очень большая. Ладно, я пока... Ну, выбор неплохой. Ну, и либо я себе что-то другое представляла. Здесь еще есть варианты либо совсем маленькие, ну, как для деток до 5 лет, либо огромные. Огромные нам тоже не нужны. Ой, я не могу остановиться.
Видите, как он пытается меня завлечь, чтобы я уже побыстрее определилась. If I want, I am lady, I take this. Вот если бы я был женщиной, я бы такое выбрал. Ладно, я выключаюсь, друзья. Показала вам варианты, но нужно определяться, а то мы тут уже до утра останемся. Выбираю простынь, это в индийском стиле. You like it? Yeah, very good. Wow, best. Может быть, Артуру что-то из такого. For Артур, maybe some like this. Мне нравится, что-то хочется интересное. Ну вот, мы уже на кассе. Сейчас как раз считают наше постельное. Но тут Парам еще набрал для отеля. Значит, я для себя выбрала вот такую вот расцветку. Это наволочка на подушку. И точно такая же простынь. Очень красивое, качество отличное. Это классная ткань, которая после стирки будет долго в прекрасном состоянии находиться. Это Артуркин плед. Значит, я не покупаю много постельного белья, чтобы вы поняли, а то, скорее всего, вы в комментариях будете писать, зачем ты так, прям как корову выбираешь. Я не люблю, чтобы оно лежало в шкафу. Я, когда меняю, в тот же день утром стираю и вечером застилаю то же самое. Потом просто выбрасываю или кому-то отдаем и покупаем новое. Потому что, когда оно лежит в шкафу, мне уже не нравится. Ну, вот это вот новое мы постираем и будем использовать, ну, вот так, как я сказала. Вот, это моя простынь. Видите, какая красивая здесь. Сколько стоит? По-моему, простынь в районе 300-400 рупий. Так, это Артуркины сандали. Дальше, что мы еще понабирали? Это Парам, это он любит завтракать таким. А Парам брекфаст, да? Значит, вот этот вот контейнер я купила, чтобы туда складывать свое нижнее белье. Потому что у меня в шкафу, но я потом еще вам покажу внутри. Значит, у нас ящички только там, где у Парама шкаф, там 2 ящика, и туда мы сложили документы. Ну, соответственно, Парама документы, в другой ящик мои, ну, ценные вещи. А так вот просто у нас полки. Ну и как бы, да, некуда складывать нижнее белье. И вот я купила такой вот контейнер для него. Вот тут всякое такое не особо интересное, сыры. Значит, что еще? Это Парам себе купил для банных принадлежностей. Такой вот бокс. Зубная паста, это ж дрожжи. А кто взял это? Губа из Иса. Артур иногда что-то покидает, а потом мы на кассе удивляемся. Это незаметно. Ну зачем нам это еще и ехать в супермаркет, чтобы покупать эту вермишель быстрого приготовления, которая на каждом шагу покупает, продается, и я не особо приветствую. Значит, вот это вот для отеля. Такие вот наволочки, потому что в номерах отеля по 4 подушки. 2 обычных, ну как бы комплекты, плюс еще вот дополнительные вот такие вот романтичные. Там дальше вот красная. Это мой плед. В общем, не купили того, что я хотела для сушки постельного. Ну, купили только все-таки кондиционер, который посоветовал Ракеш Бай. Парам меня убедил, что тот, которым я пользуюсь, он мне не настолько хорош. Ему посоветовал именно конкретный бренд. Ну, посмотрим. И еще я освежитель купила в шкаф. Просто освежитель. А такого, чтобы сорбента, я здесь не нашла. Значит, придется заказывать онлайн. Это не проблема, да, но я думаю, сюрпризов не будет. А вот именно для того, чтобы сохло белье, какую-то воздуходувку, не знаю, еще поищем в каких-нибудь специализированных магазинах, где продается техника. Возможно, там есть. Что, ну, онлайн я видела интересные варианты. Там в чехле одежду вешаешь, специальная такая стойка в чехол, и снизу там поддувает. Но выглядит очень привлекательно. Но как это, если, может быть, кто-то из вас пользовался таким, напишите в комментариях. Действительно ли оно настолько эффективно, как пишут на сайтах и рекламируют. Что хочется действительно увидеть.
Все. Ну что, мои дорогие зрители, закончился наш шопинг, отоварились. Но надо сказать, что не очень удачно. Много чего, что планировали, купить не удалось. И посмотрите, вышли из магазина, а здесь дождь. Льет дождь, я не знаю, как мы поедем на байке. Зонт мы с собой не брали, так как на байке. Плащей у нас нет. И, кстати, в магазине до сих пор нет продажи ни зонтов, ни плащей. Хотя это, по идее, уже должен быть стратегическим товар. Вот, друзья, наша тележка. Сейчас будем под Парам. Ты так смешно. You look like baby. Парам купил напиток молочный. Посмотрите, как он мило смокчет. Сися. Вот. Сейчас he will give. Yes. This is in YouTube. Сейчас Парам поделится с девушкой нашим каналом. Значит, друзья, вот, я не знаю, как мы это все уложим. У нас один рюкзак, столько всего. Почему Парам не взял? Ну, это на его было ответственности. Я уже в следующей серии вам покажу, как будут смотреться наши кровати, застеленные новым постельным и пледами. Все, друзья, всех люблю, целую, крепко обнимаю. До скорых новых встреч. Пока-пока. Сей пока. Пока. Пока, друзья. Пока. Подписывайтесь на наш канал, впереди вас ждет еще много всего интересного.